Легенда гласит, что однажды придет новый царь и покорит себе Трезубец и возродит с его помощью Атлантиду. Именно здесь Вулка впервые учил меня плавать. Но я уже умею плавать. Ничего ты не умеешь. Ты должен забыть все, чему тебя учили на суше. Открой в себе скрытые инстинкты Атланта. Орм всю жизнь тренировался, чтобы стать непобедимым. Мои родители сделали меня тем, кто я есть. Я защитник Семи морей. В этом Трезубце заключена мощь Атлантиды. Попав не в те руки, Трезубец принесет разрушение. Но в руках истинного наследника он объединит наше царство. Пришло время Атлантиде возродиться. Мы должны остановить его. И как ты предлагаешь это сделать? Отыскав это. У меня уже есть такой? Нет, такого у тебя нет. Война выйдет на поверхность, нравится тебе это или нет. Твоя мать всегда знала, что ты особенный. Она верила, что однажды ты сможешь объединить наши миры. Атлантида всегда был царь. Теперь нужно нечто большее. Что может быть больше, чем царь? Герой.